Александр Сергеевич Пушкин Чаадаеву. Любви, надежды, тихой славы недолго не жил нас обман. Исчезли юные забавы, как сон, как утренний туман. Но в нас горит еще желание под гнетом власти роковой, нетерпеливую душой, отчизным немлем призвание. Мы ждем с томлением упования минуты вольности святой, пока свободою горим, пока сердца для чести живы. Мой друг, отчизне посвятим души прекрасные порывы. Товарищ, верь, взойдет она, звезда пленительного счастья. Россия вспрянет ото сна, и на обломках самовластия напишут наши имена.